Добрый день, дорогие друзья, подписчики и зрители моего канала. Я Виктория Полетаева. Сегодня у нас на обзоре дом, который находится в Курганинском районе. Это станица Темиргоевская. Продажа дома прямая от собственника. Номер телефона собственника и адрес этого объекта я укажу в описании к этому видео. Сам дом, он 2000 года постройки со всеми удобствами, коммуникациями, 184 квадратных метра, на земельном участке 25 соток с плодовыми деревьями. Да, тут есть сад. Под видео ниже в описании я укажу ссылки на наши другие аккаунты. Проходим, знакомимся, не забываем подписываться. Друзья, вам чудесного настроения. Оставляем к этому видео комментарии и поддержим это видео лайком. Друзья, в окружении деревьев фруктовых, плодовых находится улица, на которой сегодня, друзья, я вот такой вот домик для вас нашла и буду показывать в этом видеообзоре. Он 2000 года постройки, из материала блок кирпич, причем перекрытие тут железобетон на высоком армированном фундаменте, с садом, с плодовыми деревьями, с проведенным межеванием. Улица тихая, спокойная, гравийно отсыпанная, с левой и с правой стороны кругом жилые дома. Есть подъездная территория к этому двору, то есть машину можно поставить и возле дома, и на территории двора, возле двора, да. Что же сразу же возле изгороди? Фруктовые деревья, айва, боярышник, сливовое дерево, с этой стороны липа и орех грецкий. Ворота вот прям перед вами, они распашные, и калитка. Как я уже сказала, телефончик и адрес этого дома будут указаны в описании. Станица Темиргоевская, населенная станица с численностью 10 тысяч человек почти. Курганинский район в 30 километрах от города Курганинск, это районный центр. Все, что относительно инфраструктуры, здесь есть. Все необходимое. И школы, и садик, администрация, МФЦ, Сбербанк, сетевые магазины, автостанция, ну, место, где становится автобус. В общем, все здесь есть. Эта территория, она полностью забетонированная. Место, где поставить машину. Есть еще и гараж. Мы сейчас с вами полностью снаружи обойдем дом, осмотрим, внутри его посмотрим. И, конечно же, садик, хозяйственные постройки. В общем, все, что здесь будет сегодня, друзья, все я вам покажу. Все подробненько осмотрим. А если какие-то вопросы возникают, всегда можно обратиться ко мне, либо к хозяйке напрямую. Со стороны межи от соседей виноградная беседка из винного винограда, который уже поспел, его впору собирать, ну и делать вино, да, либо виноградный сок. С этой стороны плодовые деревья, справа и с левой, и орехи грецкие, и яблони, и груши, и нектарины. Все, что необходимо, и декоративные, кустарниковые, ну, все есть. Хороший садик, аккуратный. Вода центральная. Канализация, септик. Также еще и есть автономная. В общем, все, что надо по коммуникациям, тоже все имеется. От плодов груш, прям смотрите, ломятся ветки, прям тянутся к земле. Яблоньки, сливы. Хороший тут сад. И забор, посмотрите, менять не надо. Он весь из кирпича. Добротный, хороший забор. Двигаясь к дому, просто сад находится сразу возле дома, а не за ним. Поэтому мы обходим территорию перед домом и движемся по направлению уже к этому строению. Это насадили уже персики. Вот раз, два, три, новые саженцы. Боярышник крупный. Такой вот он как культурный. Это слива. Нектарин. С этой стороны орех, фундук. И вот такая красавица ель, одна и вторая, березы. Яблоньки тоже молоденькие. Вид на дом. Дом в прибалтийском варианте. Вот в 2000-х годах, в принципе, очень был популярный проект. Конец 90-х, начало 2000-х. Многие так строили. Да, по технической документации я все, конечно же, посмотрела. Меня интересовала глубина фундамента. А мы, спускаясь в подвал, мы ее увидим с вами в любом случае. Вот, но указано, что 1,5 метра. Вот такой, посмотрите, крупный боярышник. Стены — это бетон, ну, точнее, бетонный блок и кирпич. Перекрытие тоже железобетон. Вот все смотрим.
вход в этот дом. Он не один. Я вам все покажу попозже. Крылечко перед этим входом в жилой дом, перед парадным, на 3 ступени. Из кованого металла, вот как калитка, перила. По наружной стене с фасадной стороны трещин нет. Дорожки забетонированы. Отмостка шириной метр залита по периметру дома. С углами все в порядке. В окружении деревьев и лесных, и фруктовых, самшиты. Там виноградные беседки, кусты точнее, да, и грядки тоже. Вот тут не получается, знаете, смотреть как-то что-то в отдельном порядке. Потому что вот ты идешь, с одной стороны у нас участок, с одной стороны дом. Все идет как-то сразу. И участок, он находится, знаете, и перед домом. То есть дом не прям возле калитки, он чуть-чуть вот углублен в земельный участок туда дальше. С этой стеной тоже все в порядке. Никаких трещин, ничего такого нет. Груша дичка. Еще персики, нектарины. С той стороны еще елочки, малина и виноградники. Это, кстати, септик вот прям перед вами. В тени этих елочек скрывается. И вот малинка, виноград. Еще несколько хвойных высадок. С той стороны яблоня, орех, фундук. И вот такой вот участок ровной прямоугольной формы. Простирается он дальше вот этой сетки рабицы примерно до люцерки. Но вот это, видите, как 2 грецких ореха впереди. Это все земля относится к пользованию. То есть вот эта вот территория, где мы сейчас с вами находимся, это частная собственность. А далее это уже муниципальная земля. Вот где началась люцерка, это называется земля, что она в пользовании. С этой стороны тоже все забетонировано. Вот задняя часть двора, впереди хозяйственные постройки, это сарайчики, уличный туалет. Все заплетено ежевикой, виноградниками. С этой стороны жимолость. Это второстепенный вход в этот жилой дом. Под навесом находится территория отдыха. Там же, смотрю, мангальная и лавочки. То есть сели, отдохнули. Ну, замечательно, что есть такая территория. Мы сейчас тоже ее с вами поближе и посмотрим. Возвращаемся обратно к территории этого строения, жилого дома. Ну, уличный туалет. Понятно, сарайчик. От соседей помежи растет виноград. Ну, замечательно. Он так и манит. Вы посмотрите, какой он красивый. Создает определенную атмосферу, да, на территории вот этого приусадебного участка. И в сочетании, конечно, что все здесь ухаживается, забетонировали, сделали и облагородили территорию отдыха. Ну, несомненно, плюс. Шиферный навес из шифера. Маргоша, можно, да, я зайду? Давай. С этой стороны, значит, вот они, лавочки и столик. Друзья, когда цветет жимолость, когда она цветет и дождик, вообще замечательный запах, аромат будет стоять на всю территорию вот этого двора, этой части двора. Второстепенный вход в жилой дом. Стена абсолютно годная, все с ней нормально, ни единой трещины нету. Причем кирпич-силикатник. И бывает такое, что на первый взгляд не видно, но мы проходим уже, наверное, 2-3 раз и смотрим, и все хорошо. Вот вверх поднимаю, чтобы вы видели эту стену. Все, чтобы мы осмотрели. Будем заходить с парадного входа. Смотреть все будем поочередно, как положено. Вот в окружную мы осмотрели полностью дом. Сначала, думаю, покажу для вас этот дом сразу же внутри. Внутри отделка, ну, друзья, многим она придется по душе. Вообще дом такой душевный. Видно, что делали все для себя. Объясню, в чем же вообще причина продажи. Почему вот такой якобы хороший дом, почему продают. Здесь же в Темиргоевской будут искать домик, ну, поменьше квадратурой и по меньшим земельным участкам. Ну, все, наверное, исходит от того количества проживающих в указанном доме. Ну, рассчитано на большую семью, друзья. Входная, значит, территория представлена, как я уже сказала, крылечком на 3 ступени, облицовано все плиткой.
И еще момент. Внутри и снаружи отделка. Это дерево натуральное. Распашная дверь в абсолютно идеальном состоянии. Менять ее не нужно, если вас устраивает. Плюс еще вот есть вот такая калиточка из кованых элементов, да, металл, которая, если что, друзья, ну, в принципе, менять на металлическую, ну зачем, если это в прекрасном состоянии. Тут же находится электрический счетчик и пакетники. Вверх вот тоже все покажу, чтобы вы видели, что все в полном порядке. И, значит, коридор. А в коридоре у нас на полу плитка вот такого, знаете, светлого оттенка. Но прекрасно гармонирует и с внутренней отделкой. Это все натуральное дерево. И потолок, если вы увидите, у нас тоже здесь имеются элементы дерева. Присутствует освещение точечное. Все замечательно гармонирует. И вот такой вот приятный, природные именно материалы, натуральные, которые использованы здесь в отделке, делает этот дом наиболее уютным. Сразу же от входа будет по левую сторону, как мы с вами зашли в подсобное второстепенное помещение, с правой стороны жилые комнаты и санузел. Первая же спальня располагается здесь же. Вот вид на входную территорию. Первая спальня. Поэтажный план я для вас уже приготовила и открыла. Внутри отделка это все штукатурка, шпаклевка, гипсокартон, стены здесь не будет. На полу ровные полы, ламинат в светлых оттенках и одно окно, которое выходит с территории на фасадную сторону этого жилого дома. Под окном радиатор. Вот такого плана, вот как в 2000-х годах сделали, так в принципе и все и не меняли. Окно это пластиковое, но подоконник все оставили вот деревянным. Все замечательно, все хорошо. Дом не сырой. В углах никаких даже нареканий нет на то, что здесь какие-то неприятности с кровлей, либо дом сырой, недостаточно он протапливается. Все хорошо. Вся инженерная, да, ситуация, которая инженерные тут коммуникации, опять же и котел, и газовое оборудование, все хорошо, все функционирует, все замечательно. Полы ровные, стены ровные, потолки ровные. Выравнивать, менять что-то ничего не надо. Вот если все устраивает так, как есть, заходи, живи. Дом действительно готов для заселения, для проживания. Еще один немаловажный, наверное, такой момент. Это то, что помимо того, что тут имеется еще ванная комната, ну в обязательном порядке, тут есть сауна. Финская баня, которая на сухую, да, без веников. Я ее сейчас тоже покажу с этой стороны. Все полностью дерево, из натурального дерева, двери и отделка, конечно же. Вот она, небольшая парная. Я сейчас вам, мои друзья, все полностью покажу, как она выглядит внутри. На полу такая же плитка, как и в санузле. Такая небольшая банька. Не русская баня, а финская сауна. Вот такой веселенький. Здесь, значит, у нас цвета, да. Тоже кафель весь в хорошем состоянии. Здесь же еще есть водонагреватель на 100 литров, угловая душевая кабинка. Здесь же стоит унитаз, раковина, стиральная машинка, шкафы прекрасно помещаются вот с этой стороны. Просторная ванная комната, что хватает места даже для финской сауны. С этой стороны окно, которое большое, выходит видом. Вид просто шикарный на сад. И то, что здесь еще присутствуют хвойные высадки, это создает дополнительный, конечно, такой антураж. Вот что ты находишься как будто вот где-то, знаете, далеко-далеко, где-то в лесу, далеко за городом. Тихо, спокойно, птички поют, воздух свежий. Ну, замечательно. Мы сейчас с вами посмотрим, конечно же, напор воды. Вода без цвета, без запаха. С напором все замечательно. Это самое главное. Потолок пластик, точечное освещение. В общем, здесь, как видите, заходи, живи, менять ничего не надо, если все вас устраивает. Одну спальню, санузел мы с вами осмотрели. Движемся далее по коридору. Внизу будут подсобные помещения. Что же конкретно? Гараж, подвал, который я тоже вам обязательно покажу. Конечно же, в 3 уровнях. Далее дом. Здесь 2 комнатки и наверху 2 комнатки. Деревянная лестница в обязательном порядке. Все это тоже деревянная отделка. Кухня, столовая, она же здесь и гостиная, тоже
особое место. Во-первых, выходит красивым видом на территорию сада. Во-вторых, вы посмотрите, тоже такой, знаете, загородный стиль этого дома. Тоже дерево, плитка. Ну, да, она матовой текстуры, фактуры. Тоже замечательно все сочетается с натуральным деревом. Причем такого же цвета плитка, да, подходит замечательно, как и фартук, как, в принципе, и столешница. Вот между собой все сочетается. По вопросу мебели, если что-то интересует, друзья, это все оставляем на обсуждение непосредственно собственницы этого дома. Вот потолок, все вам показываю. По фартуку, по рабочей кухонной зоне, да, вот где тоже сколов, ничего такого нет. Вот все вам покажу повнимательнее, помедленнее, да, рассматриваем. И это территория, зона гостиная, зона обеденная, столовая. И, как обещала, покажу вам сейчас поэтажный план. Так что, дорогие мои, ставим на паузу, чтобы, если что, потом у вас была возможность посмотреть, где, сколько здесь квадратных метров каждое помещение. Здесь вот прям и подвал подписано. Территория первого этажа. И, конечно же, вот тоже я вам покажу и второй. Вот тоже смотрим. Так, размыто, но еще для вас экспликацию. Но я еще, естественно, по тому, как буду снимать обзор и показывать вам, я еще и расскажу к тому прочему. Но вот коридор, с которой части мы заходили, 9 квадратных метров, ну вот 8 там с копейками. Здесь вот то, что кухня, она же столовая, она же гостиная. Здесь 23 квадратных метра. Спальня, которую мы первую с вами посмотрели, и санузел по 11 квадратных метров. И здесь с этой же стороны. Далее, на втором этаже там будет два разделен. Оно одно помещение, но в принципе зонировано, можно сказать, что на два. И территорию сейчас подсобных тоже помещений мы с вами посмотрим. Вот сейчас давайте прогуляемся именно в эту локацию, где находится гараж. Гараж у нас, кстати, так, друзья мои, 23 квадратных метра. Ну, не маленький такой, да? Тем не менее, он со смотровой ямой. И мы видим, что у нас лестница, значит, металл, бетон и плюс еще, ну, ступени, естественно, натуральное дерево. Внутри гараж он оштукатурен с проведенным электричеством. Ну вот смотрю, отапливаемый или нет. Нет, друзья мои, он не отапливаемый. Высота ворот позволит поставить вот какой-нибудь городской такой внедорожник. Большой просторный гараж, но который в настоящее время выполняет свою функцию, наверное, склад. Тоже дверь деревянная. Все, массив. Натуральное дерево. На полу керамическая плитка. Узнаем, да, вход со стороны, с территории, где жимолость, где зона отдыха, где вот так, кстати, собачка, которая Марго, да, с той стороны. Вот это все оттуда. Тут же находится у входа газовый напольный котел фирмы Сибирия. Ну, действительно, он в состоянии протопить все эти 184 квадратных метра. Видим, да, котел газовый большой. Все здесь было с учетом именно того, чтобы, ну, протопить, потому что квадратура дома, она большая. Так, свет, видимо, с другой стороны включается. Насос циркуляционный, газовый счетчик, вентиляция. Здесь же все есть. Стены, они окрашены вот такой, знаете, бежевой краской. Внутри потолок, это все перекрытие железобетон. Сколов ни по плитке, нигде ничего такого нет. Какое помещение. Смотрим, сколько же оно квадратных метров, да, вот с этой стороны. Друзья мои, 15. Вниз. Это еще не все. Тут еще у нас, посмотрите, продолжаются экскурсии по большому дому 184 квадратных метра. И сейчас я покажу вам, где же здесь погреб, да, подвал, где же хранить свою консервацию. Вот они, стеллажи, полки. И самое главное, во-первых, мы видим перекрытие, да, железобетон, и мы видим фундамент литой, бетоноленточный, вы видим цоколь. Блоками вот с этой стороны мы видим также, что поднимали на полу стяжка. Тут же находится у нас и насосная станция, и забита труба под воду, и электричество, и все проведено, и на полу
Стяжка, далее дверь деревянная, с этой стороны тут еще располагается у нас небольшая такая комнатка, как закуточек, да, для хранения там, ну, картошка, ящики и тому подобное. Тоже смотрим, что все здесь еще вот инженерные коммуникации, то есть счетчик на воду и как, соответственно, канализационная труба вот с этой стороны выходит. И вот еще есть вентиляция, самое главное. Ну, то, что относилось к подсобным второстепенным. Я, знаете, что, вот, друзья, засмеялась, ну вот просто увидела надпись на этой бутылке и не удержалась. Вот скажу, тут Виктория сама себе приятная, ходит, что-то смеется сама собой. Но иногда вот просто есть моменты, которые вы не видите, а я их вижу. Ну вот в этот раз решила озвучить. Далее. У нас жилые комнаты только начинаются. Вот тоже натуральное дерево, настоящее, да, и ничего не скрипит. Вот я прям специально стараюсь топать очень сильно, чтобы если что-то там скрипело, сразу же проявилось. Нет, все замечательно, все хорошо. В подвале, кстати, там 13 квадратных метров было. С этими документами хожу, чтобы сразу же, потому что все на память не упомнишь, и лучше ходить всегда с документом, чтобы видеть, что к чему. Ну, значит, что мы видим? Здесь площадь 37,7 квадратных метров. По техническому паспорту здесь разделения нет. Это считается все как единой комнатой. А далее еще выше у нас получается уровнем. Одна будет 13,9, а вторая 12,3 квадратных метров. Изюминка второго этажа. Тут находится реально действующий камин с дымоходом, все действующее. Пожалуйста, дровишки закиньте и весенними, осенними, зимними вечерами в кресле качалки, но ее заберут, ну, поставите свою. Можно тут сидеть и смотреть, как облетают листья, читать какую-нибудь книжку, петь. Ну все. В общем, далее каждый уже сам решит, что ему с этим делать. Но то, что здесь есть камин, это, конечно же, несомненно плюс. Потолок. Так, вот это у нас 100% гипсокартон в отделке. И стены, это все штукатурка и шпаклевка. Значит, одно окошечко, оно деревянное. Можно его оставить, можно не оставлять, можно поменять на пластиковое. Но смотрите, какое оно красивое, да? Деревянное такое окно, такой английский стиль. Супер. И с этой, вот этот шкаф, по-моему, оставляют, но я могу быть неточной в этом вопросе. Если что, всегда можно будет задать вопросы напрямую собственнику. В том числе в углах сырости нету. Откос в пластике, и окно это пластиковое. Под окном радиатор на отопление. Тоже красивый вид на свою территорию сада, на калитку, на ворота распашные. Вот да, чуть-чуть лофт здесь присутствует, кирпич и металл. Идем дальше. И вот еще две спальни. Причем одна из них санузел. Да, друзья, тут на втором этаже есть санузел. Ура! Здесь две изолированные спальни, и в одной из них находится ванная комната. Я думала, что ну на мансарде, ну не на мансарде, на третьем уровне, да, на втором этаже, ну точно будет отделка гипсокартона. Вот обычно под крышу тут всегда вот делают как попроще. Нет, ничего подобного. Это все штукатурено, потому что все кирпичное. Потолок скошенный, это все дерево. Посмотрите, библиотека здесь есть, прям замечательно. Причем хозяюшка сказала, что что-то она, конечно, оставит. Вот, но это тоже все на обсуждение непосредственно с ней. Здесь решили и оставили два окна, которые деревянные. И, в принципе, по большому счету, смотрите, это открывается. Ну, вот дело, конечно, каждое и личного, ну, лично ваше. Там, смотрите, уже сами менять их или нет. В принципе, так все в очень хорошем состоянии. Здесь еще освещение. Вот сразу же, где эта библиотека. Причем еще, как вы посмотрите, в твердом переплете. Прям сериями видно, что их все покупали. Санузел. Замечательно. Ванна, туалет, раковина. Все, что необходимо, здесь имеется. Плитка, кафель полностью. Полы, стены. И потолок это пластик. С этой стороны унитаз находится, раковина ванная.
Эта стена, правда, она окрашена. Вот поближе сантехника. Зеркало здесь тоже есть. С этой стороны еще радиатор. Полотенчик, да? Поближе в ванную. А вы знаете, что шумит? Это же вентиляция. Ну вот как бы спальня со своей ванной. Это просто шикарно, да? Замечательно. И заключительное помещение, комната в этом доме, в этом обзоре. Напротив спаленка примерно же такая. Тут тоже библиотека, но тут тоже склад, друзья мои. Тоже два окна, и они деревянные. Абсолютно одинаковые, в принципе, и по отделке, и по расположению. И выглядят эти две комнаты, они как будто бы вот близнецы. Только выходит одна на территорию фасад, а другая на территорию этого земельного участка. Цена у дома 6 миллионов 950 тысяч рублей. Если у вас есть вопросы, вы можете их задавать либо мне, либо нашей собственнице. Пожалуйста, телефон. Еще раз, наверное, уже в 50-й раз говорю, что будет оставлен в комментариях в закрепленном и в описании к этому видео. Документы, они готовы, межевание сделали, все, границы установлены, назначение личное подсобное хозяйство. И этот дом можно купить и в ипотеку, и под любые виды жилищных сертификатов, ну и, конечно, под наличку. Вам большое спасибо, друзья, за просмотр, за внимание. Всего вам доброго и до свидания.